Со мной с утра не расставался дождь. О, отвяжись, я говорила грубо. Он отступал, но преданно и грустно вновь шел за мной, как маленькая дочь. Дождь, как крыло, прирос к моей спине. Его горила я, стыдись, негодник. К тебе в мольбах взывает огородник. Иди к цветам, что ты нашел во мне. Меж тем вокруг стоял суровый зной. Дождь был со мной, забыв про все на свете. Вокруг меня приплясывали дети, как около машины поливной. Я с хитростью в душе вошла в кафе и спряталась за стол в укрытой нише. Дождь под окном пристроился, как нищий, и сквозь стекло желал пройти ко мне. Я вышла, и была моя щека наказана пощечиной влаги. Но тот же дождь в печали и отваге омыл мне губы запахом щенка. Я думаю, что вид мой стал смешон. Сырым платком я шею обвязала, дождь на моем плече, как и обезьяна, сидел. И город этим был смущен. Обрадованный слабости моей, он детским пальцем щекотал мне ухо. Сгущалась засуха, все было сухо, и только я промокла до костей. Но я была в тот дом приглашена, где строго ждали моего привета, где над янтарным озером паркета всходила люстра чистая луна. Я думала, что делать мне с дождем, ведь он со мной расстаться не захочет. Он наследит там, он ковры замочит, и с ним меня вообще не пустят в дом. Я строго объяснила, доброта во мне сильна, но все же не безгранична. Тебе ходить со мною неприлично. Дождь на меня смотрел, как сирота. Ну, что с тобой решила я? Иди, какой любовью на меня ты прорвал. Ах, этот странный климат. Будь он проклят. Прощенный дождь запрыгал впереди. Хозяин дома оказал мне честь, которой я не стоила. Однако, промокшей всей шкурой, как андатра, я у двери звонила ровно в 6. Дождь, притаившись за моей спиной, дышал в затылок, жалко и щекотно. Шаги, глазок, молчание, щеколда. Я извинилась. Этот дождь со мной. Позвольте, он побудет на крыльце. Он слишком влажный, слишком удлиненный для комнат. Вот как, молвил удивленный хозяин, изменившийся в лице. Признаться, я любила этот дом. В нем свой балет всегда вершила легкость. Ой, здесь углы не ушибают локоть. Здесь палец не порежется ножом. Любила все, как медленно хрустят шелка хозяйки, затененные шарфом. Но более всего плененный шкафом мою царевну, спящую хрусталь. Тот в 7 румянцев разовевший спектр в гробу стеклянном мертвый и прелестный. Но я очнулась. Ритуал приветствий, как опера с танцом, он был испет. Хозяин дома... Хозяйка дома, честно говоря, меня бы не любила непременно, но робость поступить несовременно чуть-чуть мешала ей, что было зря. Как поживаете? О, блеск грозы, смиренный в тонком горлышке гордячки. Благодарю, сказала я, в горячке я провалялась, как свинья в грязи. Со мной творилось что-то в этот раз. Ведь я хотела, поклонившись, слабо сказать, живу хоть суетно, но славно, тем более, что снова вижу вас, она произнесла, я о вас броню. Помилуйте, такая одаренность, сквозь дождь и расстояние отдаленность, скричались, к огню ее, к огню! Когда-нибудь, во времени другом, на площади среди музыки и брани мы сведемся опять. При барабане вскричите в агонию, в огонь за все. За дождь, за после, за тогда. За чернокнижие двух зрачков чернейших. За звуки с губ, как косточки черешни, летящие без всякого труда. Привет тебе, на цель меня прыжок.
Огонь, мой брат, мой пес многоязыкий, лежи мне руки в нежности великой. Ты тоже дождь, как влажен твой ожог. Ваш несколько причудлив монолог, проговорил хозяин неизвленный. Но слава поросли зеленой, есть прелесть в поколении молодом. Не слушайте меня, ведь я в бреду, просила я. Все это точно делал. Он целый день меня казнил, как демон. Да, это дождь вовлек меня в беду. И тут я увидала там в окне мой верный дождь. Один стоял и плакал. В моих глазах двумя слезами плавал лишь след его оставшийся во мне. Одна из гостей протянула бокал, туманная, как голубь над карнизом, спросила с неприязнью и капризом: «Скажите, правда, что ваш муж богат?» «Богат ли муж?» «Не знаю, не вполне. Но он богат, ему легка работа. Хотите знать один секрет? Есть что-то неизлечимо нищее во мне. Его я научила колдовству, во мне была такая откровенность. Он разом обратит любую ценность в круг на воде, в зверька или траву. Я докажу вам, дайте мне кольцо, спасем звезду из тесноты колечко». Она кольца мне не дала, конечно, в недоумении отстранив лицо. И знаете, еще одна деталь, меня влечет подохнуть под забором. Язык мой так и воспалялся вздором. О, это дождь твердил мне свой диктант. Все, дождь, припомнится тебе потом. Другая голосом глубоким осведомилась. А одаренных Богом кто одаряет и каким путем? Как погремушкой мной звенел озноб. Приходит Бог, приласков и привесел, немного старомоден, как профессор, и милостью ваша синяет Бог. А далее летите вверх и вниз, в кровь разбивая локти и коленки. А снег, а воздух, а буглы кваренки, а просто не гостиницы, больницы. Василия Блаженного в зубцах тот острый купол, помните? Представьте, всей кожей об него. Да вы присядьте, она меня одернула в сердцах. Тем временем для радости гостей творилось что-то новое, родное. В гостиную впускали кружевное серебряное облако детей. Хозяюшка, прости меня, я зла, я все лгала, я поступала дурно. В тебе, как на губах у стеклодува, явился выдох чистого стекла. Душой твоей насыщенный сосуд, дитя твое отлитое так нежно, как точен контур, обводящий нечто. Того не знала я, не обессудь. Хозяюшка, звериный гений твой, в отчаянии вселенном и всенощном, над детищем твоим, он над сыночком великой поникает головой. Дождь мои губы звал к ее руке, я плакала, прости меня, прости же. Глаза твои премудрые и пречисты, тут хор детей возник невдалеке. Ах, так сложилось время, смешинка нам важна. У одного еврея, хе-хе, была жена. Его жена корпела над тягостным трудом, что выросла копейка величиною в дом. О, капелька металла, созревшая как плод, ты солнышком вставала, украсив небосвод. Все это только шутка, наш номер, наш привет. Нас весело и жутко растит 20 век. Мы маленькие дети, но мы растем во сне, как маленькие деньги, окрепшие в казне. В лопатках холод милый и острия двух крыл, нам кожу алюминий, как изморозь покрыл. Чтоб было жить не скучно, нас трогает порой искусствочка, искусство, ребеночек чужой. Дождливость есть оплошность пустых небес, ура! О, пошлость, ты не подлость, ты лишь уют ума. От боли и от гнева ты нас спасешь потом. Целуем, королева, твой бархатный подол. Лень, как болезнь, во мне смыкала круг. Мое плечо вело чужую руку. Я, как птенца в ладони, грела рюмку, подпискивал ее открытый клюв. Хозяюшка,
Вы ощущали грусть над мальчиком, заснувшим с позаранку, в уста его в ту алчущую ранку, отравленную проливая грудь? Вдруг в нем, как в перламутровом яйце, спала пружина музыки сакбенной, как радуга в бутоне краски белой, как тайный мускул красоты в лице, как в Сашеньке непробужденный блок, медведица, вы для какой забавы в детеныши влюбленными зубами выщелкивали Бога, словно блох. Хозяйка налила мне коньяка. Вас лихорадит, грейтесь у камина. Прощай, мой дождь. Как весело, как мило принять мороз на кончик языка. Как крепко пахнет розой от вина. Вином лишь ты ни в чем не виноват. Во мне расщеплен атом винограда. Во мне двух разных роз война. Вино мое, я твой заблудший князь, привязанный к двум деревам склоненным. Разъединяй, не бойся же, со звоном меня со мной пусть разлучает казнь. Я делаюсь все больше, все добрее. Смотрите, я уже добра, как клоун, вам в ноги опрокинутый поклоном. Уж мне тесно среди окон и дверей. О, Господи, какая доброта! Скорей жалеть до слез, пасть на колени. Я вас люблю! Застенчивость коллеги бледнит мне щеки и кривит уста. Что сделать мне для вас хотя бы раз? Обидьте, не жалейте, обижаю, вот кожа моя, голая, большая, как холст для красок, чист простор для ран. Я вас люблю без меры и стыда, как небеса круглы мои объятия. Мы из одной купели, все мы братья, мой мальчик, дождь, скорее иди сюда. Прошел по спинам быстрый хватук. В тиши раздался страшный крик хозяйки. И ржавые оранжевые знаки вдруг выплыли на белый потолок. И хлынул дождь. Его ловили в таз, в него впивались веники и щетки. Он вырывался, он летел на щеки. Прозрачной слепотой вставал у глаз. Отплясывал нечаянный канкан, звенел, играя с хрусталем воскресшим. Дом над дождем уж замыкал свой скрежет, как мышцы, обрывающие капкан. Дождь выражений ласки и тоски, паркет морая, полз ко мне на брюхе. В него мужчины, поднимая брюки, примерившись, сбивали каблуки. Его скрутили тряпкой половой, выжимали брезгую в уборной. Гортанью вдруг охрипшей убогой кричала я: «Не трогайте! Он мой! Он был живой, как зверь или дитя! О, вашим детям жить в беде и муке, слепые, тай не знающие руки, зачем вы окунули в кровь дождя?» Хозяин дома прошептал: «Учти, еще ответишь ты за эту встречу». Я засмеялась, знаю, что отвечу. Вы безобразны. Дайте мне пройти. Пугал прохожих вид моей беды. Я говорила: ничего, оставьте. Пройдет и это. На сухом асфальте я целовала пятнышко воды. Земли перекалялась нагота, и горизонт вокруг города был розов. Повергнутое в страх бюро прогнозов осадков не сулило никогда. Браво! Браво!